Всем привет, ребята, с вами я планшет паркур. Сегодня я записываю для вас видос по геншин. А я. Да похуй, короче. Чем мы сегодня будем заниматься наш повелитель. Блять. Наш повелитель. Чем мы будем сегодня заниматься? А ты в комментарии посмотри. А мы будем заниматься сегодня сбором книжек для венти. Ура! Ура! Не, у него, наверное, арфа. Ну, похуй. У нас самый классный данж. Да. Тут... Пиздец. Похуй. Короче, сегодня видос вывозим их в соло, блядь. То есть я вывожу видос, конечно задам. да. Ощущаюсь, мы просто таким болит, блядь, без руки. Ну, кстати. Сегодня получают паркурным настроении для того, чтобы давать нам нормальные комментарии. Мне обещали а я уже не дал. Я расстроюсь. Мне nee, эту жопа, кстати, не буду, ну, думаю, что, во-первых, э, не похуй. А здесь мы правильно немножко парнем, кстати, мне и похуй. Нет, по-моему, хуйня. Да почему? По-моему, хуйня. Да почему? Потому, потому, потому что... -то, что -то... Да хоть и по... Ладно, не поймай. Сейчас мы проверим, что мы на фармалов. И э, много ли мы нафармлы. Мы нафармили просто немерено количество книжек, поэтому мы переходим до нового этапа. Надо избавиться от э, свидетелей. Свидетелей. Кстати, игра помойка, и вообще, надеюсь, каждый проиграет всю игру с А Рекламу мы А, точно. А знаете, да еще можно получить ленти. Правильно, подворотник. подворот. Ладно, на самом деле, на таком прекрасном сайте, как Порн нахуй ты все пиво аниме, долбоёб? Ты хоть поймаешь, куда мы идем? Да. не оставься. Ну, блядь. Пожалуйста, убей. Кстати, я сейчас повторю примерно то, что происходило в 9.11. Бачите, там две бочки, так вот, короче. Ой, Близнецы упали. упал. Пожалуйста, блядь, я для кого стараюсь? Не, ну ты Ти ж не в ту сторону ты Що Ч ти не в ту сторону ты Бачите, у мене швабри вокруг мене, ну типу, знаєте, почому? Тому що в мене в отряді є жінки. Та почему ти кукурузник? Сейчас наносим просто колосальний урон. В у мене така полезна робота в цьому отряді, Просто вах. Блять, у мене урон 2000. представляєш? А у мене 200. Ну, Чем похоже количество моих отстов, их їхній статус? Ну. А <реш> туда еще можно получить 200, блять, меня засало. Боже, тут так красиво. <реш> да не, мне похуй. Бля. Боже, я восхищаюсь твоим скиллом. Нет. Я хочу, коли вырасту, хочу быть, как ты. Сука, до мне 6 прилипло. Точно, это просто была уже. Давно сокша спья. Вот он был. Череф моется со словом бабочка. Правильно, бабушка. То есть мы будем их сегодня тоже пить, правда? Короче, репортаж с места событий. У нас тут коза отвязалась и бьет по полю. Значит, следовательно, я достаю двух стволку, и следующее, что я сделаю, буду уже за кадром. Надеюсь, никто не против. Блять. А, ну да, точно. Мне что же тоже надо было представиться всем прекрасным видеоматери... відеоматеріалі на аж цілих, я не знаю, скільки хвилин. Ем, у мене ім'я достатньо просте і запоминаюся, а то й потужно. Ем, так же потужно, як і то, що притула зміг родити, сука, тут мінти. Навіть в Геншин Імпакті за мною питається спігнатися. Я ТЦК! Сука! Навіть в Геншин Імпакті за мною питається погнати мінти просто за те, що я ходжу за закладки. Хочені, прижимаємося. Прижми свою маску. Стой, а мы будем проверяться на алкотестер? По-моему, проверяться стоило бы вам. <raining> <mus> Давай, расстреливай детей. Да по ним, не было. О, класс. мы uh, yeah. даже выполнили за сегодня еще одно испытание. Ну, короче. Так, следующая наша... Следующая наша цель. нам треба зібрати цвіти. А ви ж розумієте, що безплатно тюльпани не ростуть. Тому ми сьогодні двигаємося ще й на кладбище. Така тут прекрасна церква стоїть. Кстати, якщо ви ще не знали, ми прямо час ще теж туди зайдемо. Ми прямо час теж туди зайдемо. У нас достатньо прості еті, нам треба відмолити свої гріхи. Зараз я знаходжусь на чій-то могилі. О, там пластинка лежить. А, як бачите, тут ще й можна зібрати ніхуйові пожертвування. Я не знаю, чи це точно пластинка була. По-моєму, тут Queen грає. Тут ще теж забавно. Це не фонарики не сидіться. А то є, розуміємо, що навіть тут, в України, змогло зекономити, блядь, на кладбище. Ви представляєте? А! Беру свої слова назад. Там, мужчина, ви теж, кстати, Барс. Сімпсон. Я бачу, у вас дуже красива ліра. Ой, Даже тут менты. Здрасте. Пошли со мной в церковь. Знаешь, что мы там будем делать? А что мы там будем делать? А можно, пожалуйста, мы не будем сегодня ходить в церковь, миссис полицейский? Set... Ладно, ладно. Нет, стой, пожалуйста. Слушай, я тебе потом ты скинул. <клево> Видосик один. О, смотрите, а тут собачки. И знаете, что еще? Блять, стреляй по ней быстрее. Стреляй, стреляй, стреляй по суке. А, пизде, пизде. <гас> <гас> Я захилёк себе. Блять, менты, пожалуйста, не вяжите, белочка. Короче, миссис полицейский тут э, устраивает добровольный допрос всем присутствующим. YouTube, э, пожалуйста, не блокируйте данное видео, так как все, что тут показано, выполнено профессионалами. Правильно. Короче, в каждой церкви можно стать за вот такие прикольные штуки, и если вы бачите детей, можно их даже трогать. <звы> Да-да-да, молодец. Есть и только один минус, если будет миссис полицейская, то вам пиздец. О, да. Типа, що потрогали е, шарики. Я надеюсь, місяць поліцейська нас не найдем, так как я люблю трогать. Е... Ой, по незаконно, Ютуб, пожалуйста, слава Богу, е, вернее, Богу. Е, у нас получилось сбежать в церкви. Мне не нравится смеяться. Мне не нравится смеяться, но ну, не, е, не Нравится не е. Остальными, блядь, вообще считаю, что в Геншине ну, не хватает чернокожих персонажей, потому что, ну, хотя это только одно Кею и Синьян, я уже заебал. Слышь, это, блядь, планшет паркур дело говорит. Больше белых персонажей в Геншине, это плохо, так как, ну, ненависти нет кому звать Там еще, кстати, вон, божество, и я прям сейчас ебану промежу... Глаз. Блядь, чем еще заняться в Геншине, я хочу, чтобы я О! Эм... С Ща чем мы сейчас от отпиздим русских? Там меня трахнут сходу А меня раньше нет Типа нет Да глянь, каким у меня... красивый Конечно, он и трахнет Всем привет! Опять? И сегодня мы уже будем пиздить русского Ванька, встанька а! Давай ублюдок умираем. Ой а, О, добрый русский Я ему Ааа, сюда Бачите, одной ультой получилось нести доброго русского. Кстати, ребята, мы находимся в резиденции Китая. Нам а кого туда хочу вернуть? Его звать планшет паркур. Пожалуйста, не блокируйте его YouTube канал. Я, я, я беру всю ответственность на себя. Прямо я за все террористы. Ходящийся на территории РФ с 2007 по 2019 год. Вот, Организации таких, как беру на себя полную ответственность за территорию... территории Сирии и Ливана против э, российских миротворческих сил на территории части 522-Б и 512 а Очень познавательная информация, но так как мы находимся на резиденции Китая, я хочу загуглить, что в Китае запрещено. Ой. Представляете, полиция уже просто от одной мысли в Китае сразу начинает по льбу. А знаете, тогда еще начинается пальба сразу об одной мысли. Правильно, вард... заплатит. А мне похуй. Значит, мы не похуй. Почему будем заниматься целых цих 8 минут? Не, я ты, блядь, зачем? Маленькая девочка, пожалуйста, пошли со мной внутрь глубокого темного леса темной ночью. Я очень сильно хочу тебе показать одно интересное место. маленькая девочка, пожалуйста. О, здравствуй, маленькая девочка. Стой, блядь. Пожалуйста. Здравствуй, маленькая девочка. Пошли со мной внутрь. Здравствуй, папа. Здрасте. Пошли со мной внутрь глубокого темного леса. А давай сегодня не будем. У меня попа после вчерашнего болит. А меня это не тебя. Отправляюсь на очень интересное место, а то есть подземный еврей с Ой, Тут умерло сотня и даже тысячи. То есть то есть геншин аккаунтов, да, геншин аккаунтов, то есть, блин, нам надо за 6 минут папоротник заебашить. Ох, это рыжка классная Это я огромный урон, кстати. Прям сейчас длится и еще, нахуй. Бачили? Йоу, да. Эй, я пошел нахуй буду туда снимать геншин импорт, буду туда снимать свои трусы, Даже буду снимать вам фейк такси. То есть, ну ребята. Очевидно, что стоит подписаться на мой новый созданный YouTube канал и я... Пошли. Сейчас вы будете наблюдать жаркую сцену полового э, акта с прямо на, на кладбище. Ты реально мужика, блядь, застрелил? В... Ура, конфеты бесплатно. <решу> uh, здравствуйте, мистер. Вы хотели оральный с со мной? Да, напиши. А uh, у вас не смущаемый маленький юный возраст? мне так Вам много его зачем а ой. ой ой а как а как ты откуда детей ладно нам надо записать прощание ребята слышали это? А це значит, что шо... нам пора читать на мат. Нам Нам уже пора прощаться с вами. Пошли, пожалуйста. Нам надо... А ладно, давай прямо на могилу. Все, ребята, получилось очень классное видео. Вам, надеюсь, очень понравилось. А-да-да. Всем пока, друзья. Всем прощайте. Блять, руфер. Нет, стой, пожалуйста, не прыгай. Нет, ну пожалуйста. С вами был планшет паркур. И, и... потужно. Новых видео на планшет паркур канал, скорее всего, бешеный выйдет.